на вас напал милиция. Данный европейский путь. Вы сказали, что вы подали заяву в прокуратуру. Чи в милиции. Да. Буквально на следующий день, через два дня, в понедельник, я подал заявление о преступлении. Сейчас оно называется заявление о криминальном проваджении. Шевченковский, Шевченковскую прокуратуру, которая крышует в полном смысле и физически, и морально, и находится по адресу Герцена 9 на четвертом этаже над милицией Шевченковского района. Только сам в прокуратуру? Именно в прокуратуру о нарушении статьи 171 Уголовного кодекса Украины. Что делает демократическая прокуратура? Она тут же отправляет все, зарегистрировали обращение, тут же отправляет в следственный отдел прокуратуры города Киева на Предславенскую, откуда мне приходит просто ответ, бумажка, письмо о том, что я, видите ли, не предоставил нужного доказательства, и они не усматривают в действиях милиционера каких-либо уголовных действий в отношении меня. И советуют мне обратиться... В суд. У вас есть самой Вот показываю вам, господа, моя аккредитация как журналиста в Верховной Раде Украины. И вот вам показываю, господа. Она действует с представления Я в Верховной Раде зарегистрирован как журналист газеты «Славянские новости». Регистрационный номер КВ-5421 от 29.08.2001 года. Вы заяву написал? Я написал и в милицию, в Министерство внутренних дел, я и написал в прокуратуру.